Алена Рутова, вы очень хорошо выглядите. Ваш образ продуман специально под выборы. Андрей Ревтов очень похож на проповедника. С чем связан ваш э, образ? Вопрос к Ивану Лахнека. Считаете ли вы, что Коммунистическая партия Украины устарела? Борис Витальевич, вы же были губернатором. Сейчас баллотируетесь на пост мэра. Это же более низкий уровень. Зачем? У меня вопрос Юрию Волошину. Скажите, пожалуйста, вы считаете себя техническим кандидатом? Вопрос к Владлену Гирину. А правда, что вы не платите зарплату своим рабочим? Товарищ Путилов, а не боитесь ли вы выйти э, на дирегипаты э, с товарищем Гириным? Як з'ясувалося, поставити незручні запитання кандидатам мають бажання чимало херсонців. Декого цікавить особисте життя кандидатів, де кого їх бізнес. Та головне, що люди небайдужі до тих, хто хоче стати господарем в місті. Тож, панове кандидати, якщо вам дійсно немає чого приховувати, і ви насправді відкриті для громади, просто відповідайте. Вопрос к Владлену Гирину. А правда, что вы не платите зарплату своим рабочим? Это просто смешно. Такое количество людей, которые работают на моем предприятии, если бы им не выплачивали зарплату, наверное, никто бы никто не работал. Но если люди меня просят, устройте на работу, помогите, и инженера, и рабочие, и слесаря, и токаря, и фрезеровщики по городу меня просят, есть хороший специалист. Возьмите. И поверьте, вот э, за последнее время, ну, последние два месяца, где-то 15-20 человек, которые я лично меня попросили, я поспрашивал, спросил моих специалистов, они сказали, да, действительно нужно, мы взяли на работу. Наверное, это оппонентам моим надо, кому-то из оппонентов рассказывать по всему городу о том, что Гирин не платит. Так же, как сообщение о том, что Гирина не зарегистрировали, а Гирин был зарегистрирован в субботу 2 числа. Так же, как Гирин рассказывает о том, что он не платит налоги, хотя Гирин уплатил за 2,5 года 61 миллион гривен только НДС и 6 миллионов налогов на прибыль. Алена Ротова, вы очень хорошо выглядите. Ваш образ продуман специально под выборы? У меня нет стилиста, у меня нет визажиста. Первая моя профессия, та еще в той жизни. Художник-модельер, вообще-то, это первая моя профессия. Начинала я свою трудовую деятельность на фабрике инпошива ремонт и ремонта одежды. Только не швеей мотористкой, как многим хочется изобразить. Хотя это очень серьезная, хорошая профессия и уважаемая. А начинала я контролером АТК после техникума. Это самые лучшие воспоминания о моей юности из моей биографии. Ну вот по сей день э, те знания, опыт и умения позволяют себя, э, позволяют мне сегодня, в общем-то, так вот работать и жить. У меня вопрос Юрию Волошину. Скажите, пожалуйста, а вы считаете себя техническим кандидатом? Нет. Я буду... Мне подобается плакат, есть такой, когда цапля глотнула жабу, а та расставила ноги в горле и написано «Николи не сдавайся». Так что я никогда не сдавался, не сдаюсь и не буду сдаваться. Я не технический кандидат. Борис Віталійович, ви ж були губернатором. Сейчас балотуєтесь на пост мера. Це ж більш низький уровень. Зачем я хочу показати на прикладі п'яти років в Херсоні, як я це показував на посаді голови Херсонської адміністрації? Що питання програми розвитку, система ефективного управління може бути реалізовано в місті Херсоні в обласному центрі. Я знаю, як це зробити. Я буду забезпечувати політику розвитку і питання не в коштах. Я вдвічі знаю, як збільшити бюджет міста Херсона і вирішити всі ті питання, які сьогодні турбують мешканці обласного центру. Вопрос Івана Лохнека. Читайте ли ви що комістичеська партія України устаріла? Партія. не может отжить, потому что идеи партии, и цели партии – это защита интересов, опять же повторяюсь, трудового народа. Трудового народа, народа, который не может выживать в этих тяжелых условиях, становится все больше. Поэтому, говорят за электоральное участие, кого поддерживает народ, поддерживает тех партию, там одну, другую, третью. Я знаю, что все люди сейчас, основная масса, они зашорены в своих проблемах. Шоры – это такие вот у лошади уставочки, чтобы она не смотрела по сторонам, а шла туда, куда ее направляют. Так вот, Коммунистическая партия Украины, придя в органы власти на местах, в городской совет, в областной совет, она везде, на каждом посту, в том числе и мэры, везде будут оставить интересы трудового народа. Андрей Ревтов, очень похож на проповедника. С чем связан ваш образ? Я действительно в свое время заканчивал одно из моих образований. У меня несколько высших образований. Одно из них – это я заканчивал Киевскую богословскую семинарию. Я был священнослужителем, преподавал в семинариях. У меня есть степень доктора богословских наук. И я писал и различные, в том числе, труды по богословию, издавал книги. Поэтому и на бигбордах, и везде, где, я, где меня люди видят, Наверное, это бросается в глаза и по внешнему обличу, и по названию партии Христианско-демократический союз, что я в данном случае представляю 82% населения города Херсона, которые отождествляют себя с христианами, так как это говорит официальная статистика. Поэтому и партия Христианско-демократический союз это для меня не просто название партии, а действительно партия, которая построена на этой, на этой идеологии. И моя жизнь, и мои действия опираются, конечно же, на Библию. Когда я э, шел в политику, то собирался Синод, собирался священнический собор, которые благословляли меня на это служение, если можно так назвать, на эту работу. В данном случае я уже не несу активного э, служения как священник, потому что я понимаю, что совмещать политику и чистую проповедь. Библии, служения в церкви очень тяжело. Но я считаю, что церковь и христиане сами по себе должны быть самыми активными участниками тех или иных выбор, выборчих процессов, потому что это те люди, которые действительно знают, что такое хорошо, что такое плохо и на чем должна в идеале строиться политика. Я говорю о библейских, о общечеловеческих ценностях. Панове кандидати запитань від активних херсонців не стає менше і кожен сподівається отримати відповідь. Тож не зволікайте. Телеканал Херсон Плюс із задоволенням виступить посередником між вами та громадою. Ігор Сімінчев, ви так молоді, але хочете зайняти постмерам. Ви не вважаєте, що це слишком рано? Аліна Ротова, а комусь з кандидатів ви найбільше симпатизуєте? Владимир Сальдо, коли у нас буде достатньо количество мусора в городі, вже ми кандидати. Скажите пожалуйста, когда вы писаете, уже воровать и нормально сделаете город, нормально все, чтобы это было. Посмотрите, что какие бардаки везде у нас творятся. Ну что, я не прав? Владлен Гирин, вы внешне стараетесь быть похожи на Тигибка. Почему же вы тогда идете не от него политической силы, а другой? Товарищ Путилов, а не боитесь ли выйти э, на Дирипаты э, с товарищем Гириным?